Сейчас практически у всех украинцев есть одна мечта, чтобы был, чтобы был мир. Многих, многие люди пытаются во всеми возможными способами вернуть спокойствие в нашу страну. Во многих городах нашей страны прошли марши мира, которые приняли участие тысячи людей. Я также выступаю за мирное регулирование конфликта. Не надоело я вас плохие новости и СМИ. Я хочу жить в свободной стране, в которой можно свободно выражать свои мысли, не боясь, что за них могут преследовать. Чтобы моральные ценности стояли выше денег, и люди были уверены в завтрашнем дне. Но все это невозможно, когда идет война. Я зумів на небо. На даний момент у нашій країні йде війна, яка вже триває в року. За цей час полягло тисячі людей. Це дуже жахливо, бо немає нічого ціннішого за людське життя. У вересні було вкладено перемир'я між Україною і Росією, але у, де у деяких бойових точках проводяться обстріли. Наші хлопці тримають сюди останнього. Ми проти війни, ми за мир, слава Україні! У нас точная цель. Мы против насилия и жестокости в Украине. Я хочу создать свою семью, и чтобы мои дети никогда не слышали взрывов и не знали, что такое война. Мы против войны в Украине. Мы хотим быть уверены в завтрашнем дне. Я хочу жить в свободной и мирной стране, в которой не было бы места войне, коррупции и насилию. Только у страны, в которой царит мир, есть будущее. Я смогу реализовать себя как личность и как профессионал. Мы против войны. Для меня мир – это когда люди слышат и понимают друг друга. Как в любой семье или стране понимая друг друга, люди живут в мире и спокойствии. Только так они работают как сложный механизм, улучшая себя и строя дорогу в будущее. Я хочу, чтобы эта дорога вела нас от запада и до востока нашего огромного материка. Життя прекрасное, но есть такое слово, как вина. Мы не чувствуем ее, пока она не в наши двери. Але зараз ми потрібні нашій країні як ніколи. Важко уявити, що там на війні загинула вже людина і не одна. Кожен з нас може допомогти, бо підтримка це дуже важлива річ. Ми не хочемо війни, ми за мир. Слава Україні.